Всем добрый вечер. Сегодня, со вчерашнего дня лил дождь, я сейчас вот вышла после обеда солнышко, и мы вечерком пошли погулять со своим сыном и с мужем к морю. Вот здесь возле моря есть одна церковь красивая, она находится почти что на море. Вот. Называется ГРЕЦИЯ, в честь святой Марии, мамы Иисуса. Вот мы пришли сюда. Сегодня очень большие волны. И вот что здесь мы видим. Здесь вот мой сынулика. Здесь вот мой муж. Сегодня вот такие вот волны. Сегодня вот такой вот у нас вид здесь. Это очень старая церковь. Она находится на берегу моря. Вот здесь вот такая колокольня красивая. И эта церковь находится здесь зажигают свечки. Здесь вот здесь вход такой в церковь. Эта церковь находится в горе, вырубленная в горе. И чтобы зайти туда внутрь, где есть алтарь, надо пройти через все это. Здесь очень красиво, обалденно красиво здесь все сделано. И туда вход, это вход как в пещеру. Вот здесь такая красота. Вот она, мать, святая мать наша, которая родила нам Сына Иисуса Христа. Это все иконы нарисованные, очень красивые. Vamos. Prosegue tu escalas. Сейчас пройдем к алтарю через прорубленный канал, прорубленную дорожку. Вот она здесь такая церковь. Вот здесь вот. Видите, все это здесь скала, в которой прорублена церковь. Вот такие вот. Это очень здесь красиво. Вот такие вот здесь вот читают. Сальтис. Кто читает? Вот здесь вот такая вот церковь красивая сделана. Здесь, ой, посадили фонажиш. Здесь фонажиш паракало. Вот здесь вот. Вот здесь вот так вот. Красиво. Здесь все это. И чтобы пройти по ней. Здесь святые. Здесь все зарисовано. Здесь нет света. Только зажжены лопатки. Да. Да. Прохораты. Себя. Вот здесь все скала. Скала. Сгибаемся. Вот выходим вот так вот. Вот выходим вот из этой церкви. Просик. Вот здесь вот свечки. Вот здесь вот свечки, которые зажигают. Вот, да, вход. Подожди, там вход в церковь.
Ох, Καλησπέρα, Σωσία, καλησπέρα. Здесь икона. Это мы уже вышли на улицу. Здесь сегодня есть волны на море, потому что сильный ветер сегодня. Сейчас пойдем вот туда и посмотрим сверху. Посмотрим церковь. Сейчас я прощаюсь и потом включу снова и сделаю дальше видео. До свидания.